через 5 минут чаек будет готов. Спасибо большое, но нам уже пора, нам спать надо. Ну, тогда я провожу. Иван Степанович, у нас к вам просьба иного характера. Вы бы не могли нам помочь нашу правнучку повидать? Пожалуйста, мы очень просим вас. Мне кажется, на вас можно положиться. Да нет проблем. Завтра же поедем, заберем Женьку из лагеря. Ну не каждый же день правнучка с прабабушкой с прадедушкой. Спасибо, спасибо. Спасибо вам. Степана? Степаныч, вот такой мужик. Вот так. Вот так. Ага. А пить я бросил еще до армии, и с тех пор вот никак не. И это чувствуется, это вот сразу видно, понимаешь? Это... Оля, вот послушай, что он говорит, действительно. Хотела вам сказать кое-что. Прошу. Боже мой, что это? У меня галлюцинации? Он пьет один? Оля, не обращай внимания. Ну как? Тебе нельзя волноваться. Действительно, Юрий Анатольевич, вот эти вот ваши регулярные пьянки в одиночестве уже начинают надоедать. Ты видишь? Это система, оказывается, у него. Система? Какой кошмар, Степаныч, ну что же это такое? Какое счастье! Какое счастье, что вот вы совсем другой человек. Ну как, я не сказала. В их возрасте сыновлением. Любые новости о вас не хорошие, плохие. Они еще от нашего расхода не отошли. Ты или что предлагаешь? Издеваться над собственными родителями? Котя, а лучше издеваться надо мной. Зоя, ты сильный. Я в тебя верю. Косметичку взял? Переезжаем, Оленька, переезжаем. Вот почему люди все аккуратненько в чемоданах в любой момент. Что мешает стать тем человеком, которым хочется быть? Делайте лазерную коррекцию. Надо это сделать сейчас на аварии. Вот шефа, да?